Всем привет! Сегодня 17 марта 2022 год. Автомобиль Kia Cerato 2 литра, пробег 143 с небольшим, 1000 километров. Ездил 9 марта на диагностику, сказали задиры 2-3 цилиндр. Стук примерно уже около 1000 километров. Вот. Завожу на холодную. Потом посмотрим в подкапотном пространстве. Ну, наверное, слышно, да? Сейчас перехожу под капот. Я поначалу думал, что гидрокомпенсаторы. Ну, думаю, вряд ли. Тут уже явно характерный стук поршней слышно. Я не буду до рабочей температуры греть, потому что тороплюсь в СРС. В общем, вот так. Заберу с ремонта, расскажу полную историю.